проєкту пропозиція Клінічний санаторій курорт Роща та дитячий центр дошкільного розвитку Школа радості Олени Чернявської. Партнер проєкту Благодійний фонд «ФК Прем'єр. Вітаю в ефірі. Програма пропозиція в студії для вас. Працює Наталія Реунова. Тема нашої сьогоднішньої розмови все про виробництво зубних протезів. Гостя нашої студії, директор зуботехнічної лабораторії ДЛВ «Проект» Наталія Біленька. Доброго дня. Добрий день. Наталія, дякую за те, що ви з нами у студії. Гадаю, що тема сьогоднішньої розмови буде і цікава, і корисна для наших телеглядачів. І через хвилину реклами ми почнемо спілкуватися на тему все про виробництво зубних протезів. Людина починається з дитинства. Фахівці центру дошкільного розвитку школа радості Олени Шернявської стверджують, що немає дітей неталановитих. Важливо своєчасно розкрити творчі та інтелектуальні здібності малюка. Театралізована дія та ігрова форма спілкування перетворюють навчальний процес в цікавий та ефективний. Філіали центру школа радості Олени Шернявської розташовані у районах Холодна Гора, Північна Салтівка, ХТЗ та площа повстання. Телефон для довідок 755 15 43. Останнім часом лікувально оздоровчий відпочинок все більше набуває популярності. Клінічний санаторій Роща один з найкращих курортів східної України. Основний медичний профіль санаторію профілактика, реабілітація та санаторно-курортне лікування захворювань серцево-судинної системи, нервової системи, патології опорно-рушного апарату. Лікарі-курортологи санаторію Роща подають фізичну, медичну та психологічну допомогу людям як у стані хронічних захворювань, так і в операції. Праційний період. Цілюща вода природного джерела санаторію ефективно доповнює індивідуальний курс лікувальних та профілактичних процедур. На вас чекають упродовж всього року. Отже, в ефірі програма пропозиція тема нашої розмови все про виробництво зубних протезів. Наталья Витальевна, скажите, пожалуйста, я думаю, что не ошибусь, если скажу, что без здоровых зубов нет здорового организма человеческого. Скажите, какое внимание на сегодняшний момент уделяется профилактике зубных заболеваний? Я знаю, что у вас недавно было мероприятие именно на эту тему, если я не ошибаюсь. Да, ну, на мой взгляд, что современный человек, имидж современного человека... Это его здоровый внешний вид. И, конечно же, белоснежная, жемчужная, ослепительная улыбка. Мне очень приятно, что государство заботится о наших гражданах. У нас есть такие вот специалисты, как зубные врачи. И в нашем городе проходил уже второй конкурс. Это всеукраинский конкурс зубных гигиенистов. Ну, наша фирма ДЛВ «Проект» была участником этого мероприятия. Я считаю, что это очень значимое мероприятие, потому что гигиена и профилактические осмотры просто необходимы. Немножечко на государственном уровне мы отошли от этого, потому что в лечебных в учебных заведениях, школах, детских садиках на сегодняшний день не осматривают деток. Хотя раньше тем, это, была традиция это раньше была традиция, очень удобно. Вот. Но тем не менее, все возрождается, все восстанавливается, и поэтому такие специалисты, как Зубные гигиенисты просто становятся необходимы, потому что есть такое вот э, даже выражение, что э, зубы не только должны казаться здоровыми, но и быть. По-моему, это справедливо. Да. Скажите, пожалуйста, если говорить о диагностике, о лечении, о материалах, которые используются для и для лечения, и для протезирования, э, насколько сегодняшнему современному человеку действительно нужно глубоко вникать? в то из чего что делается как работает э, доктор что он делает э, в принципе я так понимаю что Европа уже давным давно работает под девизом э, пациент должен знать все о своем здоровье у нас этого раньше не было мы просто лечили зубы ну на сегодняшний день э, наши пациенты это образованные люди которые причем постоянно занимаются своим самообразованием благодаря э, интернету, форумам, они общаются и, конечно, когда на рынке появилось такое разнообразие э, материалов, технологий, э, ну как любому человеку очень интересно, из чего же будут изготавливаться его зубные протезы. Э, что касается диагностики, то на мой взгляд это просто, э, но ну, это необходимо, потому что во-первых, правильная диагностика ⁇ это залог и успех нашей работы совместной с доктором. Во-вторых, все услуги доктора на самом деле дорогостоящие. Поэтому нужно правильно, грамотно проводить эту диагностику, подбирать индивидуально тот материал, ту технологию, потому что э, не всегда слово модно в стоматологии, модно и здоровье человека, это можно вообще применить. Поэтому, конечно, доктор должен собрать подробный анамнез у каждого пациента, дальше э, провести осмотр и уже предложить э, тот материал, который подходит именно этому пациенту. Если есть необходимость, сделать аллергопробы? Обязательно, потому что в свете экологии, питания наших э, пациентов, э, к сожалению, аллергические реакции становятся все чаще и чаще, и поэтому лучше это все предупредить, предотвратить, чем в конечном итоге получить э, протез, который вообще никому не нужен. Мало того, он может быть даже вреден конкретно для этого человека. Поэтому надо... Э, ну, это доктор, конечно, проводит эти аллергопробы. У нас есть специальные лаборатории. Значит, происходит это следующим образом. Доктор дает заявку на тот или иной вид материала, из которого будет делаться зубной протез в лабораторию. Мы подготавливаем эти образцы. И дальше с этими образцами человек идет в специальную, специализированную лабораторию и проводит аллергопробы. Все, из этого конкретного материала будет выполняться, изготавливаться и ему протезы. У любого протеза есть, наверное, три основные характеристики, вот насколько я понимаю. Это эстетика, то есть красота, это функциональность и это здоровье, то есть совместимость, да, вот с, наверное, вот со слизистой ротовой полости, вот я так понимаю. Если рассматривать эстетическую сторону, одно время, может быть, это была крайность, одно время было модно удалять даже здоровые зубы. И делать голливудскую улыбку. Вот, насколько вы к этому скептически или как вы к этому относитесь? И что нового вообще появилось вот именно в этом вопросе? Ну вот э, дело все в том, что на сегодняшний день, когда э, пациент обращается в клинику, то э, э, с ним работает уже не один специалист. Это э, целый, вот э, целая связка, цепочка специалистов. У нас сейчас очень популярное ортодонтическое лечение. Работает пародонтолог, это мягкие ткани, которые окружают наши зубы. Работает ортопед, работает хирург и работает терапевт. Ну, в конечном итоге, если это ортопедическое лечение, то, конечно, участвуем мы, зубные техники, в этом во всем. Эстетика, конечно, должна быть равна функции, я так считаю, потому что Голливудская улыбка это очень хорошо, но этими зубами нужно еще и жевать. Вот. Поэтому... А родные <связывания> всегда более надежные, насколько я понимаю. Ну, Всё безусловно, же... удалять здоровые зубы ради эстетики бывают такие крайние случаи. Это встречается в ортодонтической практике, когда это просто становится необходимым. Но э свои зубы есть свои какие-то все-таки модные веяния, какие-то технологии, которые сегодня заявлены, в общем-то, мы уже слышим в средствах массовой информации, что э, можно сделать вот такую реставрацию, не, значит, не, не задевая как бы здоровый зуб, может быть, он не очень красивый, но в то же время Возможности есть сделать ну, красоту? Самое такое популярное направление на сегодняшний день это микропротезирование. Это э, так называемые э, изготовления вкладок, то есть это такие пломбы, которые изготавливаются лабораторным путем, это накладки, это виниры. То есть э, преимущество этого микропротезирования в том, что э, минимально препарируются твердые ткани зуба. Это очень щадящее протезирование, и тем не менее человек может изменить свою форму и цвет благодаря препаровке в пределах эмалевого слоя. То есть это до миллиметра препарируется э, ткани зуба. Но форму э, тоже можно не Форму можно полностью изменить. Это при помощи виниров. Вот эти протезы называются винирами. Изготавливаются они из э, пресс-керамики или стеклокерамики. Это одно из самых популярных вот сейчас направлений э, в эстетической стоматологии. Ну вот, э, вот так вот. Ну, скажем так, это не протезирование, это все-таки как бы это, накладки, микро, это, это, микропротезирование, это микропротезирование, это микропротезирование. То есть э, нужны очень высокие профессиональные навыки доктора и техника, потому что эта работа э, проводится при помощи или микроскопа, или как минимум бинокулярных. Э, надо проводить и э, припаровку, и техник должен очень внимательно рассматривать топографию твердых тканей, э, микрорельеф э, э, который будет потом создан на зубной, ну, на протезной реставрации. Вот. В принципе в плане эстетики это самое популярное направление сейчас. Если мы вернемся к вопросу о функциональности, что должен знать пациент, а материалы, которые используются для жевательных зубов, возможно, вот для передних зубов. Бывают ли вот какие-то такие, может быть, проблемные ситуации, когда доктор рекомендует что-то более функциональное, а пациенту хочется, чтобы это выглядело все-таки более эстетично и красиво? Ну, да, у нас всегда вопрос эстетика и функция. У пациента это самый главный вопрос. Что касается эстетики, значит, вот бывают такие комбинации протезных конструкций, когда можно на передние зубы поставить виниры из пресс-керамики, а боковые участки зубов изготавливать из циркония. Тоже э, материал набирает э, обороты в плане популярности, потому что это уже считается высокоэстетичным материал, э, материал э, по своим характеристикам очень э, практичный, э, и поэтому э, можно просто комбинировать, чтобы не было, э, ну, скаж, скажем так, э, эстетикой и функция знак равенства был очень интересный вопрос. Всем, я думаю, всем без исключения интересно заглянуть за кулисы. Интересно посмотреть на само производство, на сам процесс изготовления вот этой красоты и необходимости. Если, скажем так, говорить о производстве, сегодня Украина находится на каком уровне? Но Украина уже вчера находилась на очень высоком уровне, потому что за 10 лет развитие в стоматологии, по-моему, превзошло само себя. Вот. Поэтому на сегодняшний день наша лаборатория заключила договор с киевской лабораторией, которая выполняет нам заказы на изготовление цирконевых каркасов. Вот то, что зрители видят на экране, это э, фирма Hintels, это оборудование м, этой фирмы, значит, в э, состав которого входит э, сканер угу. и э, машины, которые фрезеруют циркон. Это э, сложный, долгий процесс, э, все, и все это по технологии, конечно, э, каткама. То есть это все компьютерные технологии. Ну, самые популярные, которые есть на сегодняшний день. Здесь э, ручной работы, я так понимаю, нет. Сканирование, то есть это слепка, сканирование идет слепка, который Ну, э, в идеале нужно изготовить э, оптически, снять оптический слепок. Это происходит при помощи интраоральной камеры. Доктор э, сканирует полость рта. Дальше, И вот печь или электронный это, это печь? файл ага. попадает в фрезерный центр. Угу. Дальше э, сканируется э, модель. Уже с этого оттиска техник использует электронную библиотеку, моделирует каркас и файл дальше следующий файл уже отправляется именно получает его машина и начинает фрезеровать циркон. То есть это наиболее популярный сегодня материал, который возможно с которым возможно работать не вручную, а возможно работать Да, здесь полностью задействованы машины процессом. Если мы вообще в заголе будем говорить о материалах, которые сегодня используются, насколько они друг от друга отличаются и функционально, и по гигиеническим требованиям, есть ли какие-то, может быть, рекомендации возрастные, или это очень индивидуально? Нет, здесь все гораздо проще. Если человек ставит несъемные конструкции, то есть, ну вот конструкции, которые, допустим, ставятся на импланты. Есть условно съемные, есть несъемные конструкции. Гигиена здесь превыше всего, потому что без гигиены эти конструкции не будут иметь права на жизнь. Если человек поставил несъемную конструкцию из циркония или металлокерамику, здесь гигиена очень простая. Это обычная зубная щетка и паста. Mm -hmm. То есть процедура, которую каждый человек совершает как минимум два раза в день. Если же мы говорим о съемной конструкции, то здесь есть специальные средства, которые необходимо использовать для чистки и ухода съемных конструкций. Если же человек не может себе позволить, то он использует опять-таки пасту, только которая не содержит абразивных веществ, и зубную щеточку. Но уход и гигиена это обязательно, потому что э, иначе понимаете, в съемных конструкциях, то есть это э, пластмассовые акриловые базисы, там будут собираться остатки органических веществ. Это есть очень плохо. То есть, То есть уже... обязательно уход, чистка. Если чистка самостоятельно не удовлетворяет пациента, он обращается в клинику к своему э, доктору, и доктор уже передает нам в лабораторию, и мы э, производим чистку этих протезов. Угу. Насколько часто должен человек имея протезы э, приходить на профосмотр к своему доктору? Mm -hmm. Дело все в том, что доктор составляет план лечения, и дальше есть соответствующий план профилактических осмотров соответствующие датам и так далее. Поэтому человек обязательно... Здесь происходит, получается очень интересная ситуация. Значит, пациенту накладывают протезы на челюсть, его все устраивает, ему комфортно, удобно, ему ничего не давит и не болит. И человек Забывает, счастлив. да. Ну, очень часто выражение, что пациенты говорят, вот как свои, все, я забыл. Да, для нас это победа, для, для, для докторов и зубных техников. Техников. но это приводит дальше к тем э, отрицательным последствиям люди не приходят на профосмотры и порой это приводит к переломам опорных э, зубов к перелому самих конструкций то есть к таким уже бывает порой необратимым э, последствиям мы уже помочь не можем надо все снимать опять переделывать заново но э, на самом деле вовремя если бы человек обратился то это вообще никогда бы у него не возникло тот же цвет, да, меняют протезы, могут менять. Они если могут, если не ну, ухаживать. Как положено. Если не ухаживать, обязательно будет изменение и э, цвета, то есть внешнего вида протеза. Появится очень неприятный запах, поэтому уход, гигиена, это обязательно. И, конечно, я очень прошу вас, уважаемые пациенты, вовремя приходите на осмотры, когда вас приглашают дантисты. Уже в прямом эфире телеканала «Фаворит» программа «Пропозиция». Тема нашей разговора – все про выработку зубных протезов. Скажите, Наталья Витальевна, если мы как бы, коснемся такой темы, очень тонкой, как любовный треугольник между пациентом, врачом и зубным техником, я почему говорю любовные треугольники, так в вашей сфере принято, да? принято называть вот такое содружество. Какие возникают проблемы и почему вот так тесно и вы должны контактировать? Какие проблемы? Это сроки или это качество, или это какие-то другие нюансы? Вот хочется поговорить все-таки о проблемах, которых можно избежать, если все делать правильно. Ну, дело все в том, что для того чтобы в конечном итоге у нас получилось успешное и удачное протезирование, у нас должна быть гармония в отношениях. Доктор без техника не может ничего, техник без доктора, и самое главное, мы ничего не можем сделать, если не видим пациента. Значит, вот такие лаборатории, как наша, это дентальные лаборатории, которые находятся на расстоянии от клиник от стомат-кабинетов. И э, порой очень сложно, э, не видя человека, представить его образ. Мы не видим глаз, мы не видим э, губ, мы не видим контура лица, мы не понимаем пол, возраст. Цвет, э, конечно. И поэтому... Э, ну, часто очень просим, если это возможно, пациентов, чтобы доктор пригласил к нам в лабораторию. Для того, чтобы нашим пациентам было комфортно, мы открыли специализированный стомат-кабинет, в котором можно принимать, ну, я считаю, абсолютно достойно, он оснащен всем необходимым для этой процедуры. И там приходит техник, значит, знакомится с пациентом, учитывает все его пожелания, требования, особенности, особенности индивидуальные, потому что очень важно, это молодой пациент, это пациент среднего возраста, от этого зависит, какая эмаль у этого пациента, это женщина или это мужчина, молодая девушка. То есть очень много ну вот, индивидуальных нюансов. После чего, выслушав пациента, техник начинает производить зарисовки так называемую рисовать карту зуба, потому что э, цвет, э, у нас есть специальные профессиональные расцветки, по которым э, ну, расцветки нам дают критерии, точки отчета, э, какой групповой, э, цветовой группе относится тот или иной цвет, но тем не менее э, иногда мы в зубе видим ну, просто массу всевозможных оттенков. И, конечно, доктор, самый лучший доктор, не всегда может нам это передать. Если возможно, я же говорю, пожалуйста, пациенты, не думайте, что это напрасно. Стоит Приходите, пожалуйста. И время, да, потому что люди и заняты. Усилия... Мы все это понимаем. И каждый эти частые визиты к стоматологу не доставляют удовольствия. Но тем не менее и на наш профессиональный взгляд эта процедура очень необходима. Наталья, Витана, жалуются пациенты, бывает на то, что долго, вот долго, долго сделали слепок, все уже ждем, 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 зубов, зубов нет, а кому-то нужно ехать за границу, у кого-то какое-то мероприятие, немножко вот сориентируйте в сроках, насколько все-таки э, реально максимально быстро сделать Протезы из ну, того же вот, В нашей лаборатории есть э, стандартные сроки. Стандартные сроки они прописаны э, в нашем э, регламенте, в договоре с клиникой, но э, есть же вот такие вот э, индивидуальные особенности опять-таки, зубные техники, это уже кануло в бездну, что нас считали слесарями. На угу. сегодняшний день э, я считаю, что зубной техник это творец, это создатель и это художник. Чтобы создать вот этот индивидуальный зубной протез, который должен быть гармоничен с мягкими тканями, который должен быть гармоничен с образом человека, но невозможно к нему применить какую-то вот, какую стандартную концепцию. А раньше было так. А раньше это сложно в это поверить. дело все в том, что не было таких высоких эстетических требований. Техники не знали таких технологий, как изготовление металлокерамики. Ведь это на самом деле вот в Харькове началось ну, с 90-х годов, может быть, с 80-х 88-го года всего лишь то всего, но, конечно, скорость развития и уровень развития на сегодняшний день очень высокий, поэтому, если все-таки мы выходим за пределы стандартных сроков, но максимальный э, срок это две недели. Угу. Две недели изготавливаются зубные протезы на основе оксида циркония. И я так понимаю, есть некоторые материалы, которые нужно еще, в общем, нужно иметь запас времени, чтобы посмотреть, что получилось, может быть, какую-то еще коррекционную работу провести, правильно я понимаю? Э -э -э в смысле, вот, в ну, за две недели изготовили протезы, Нет, и... просто могут быть и... дополнительные примерки, потому что угу. э, пациенту может быть не нравится что-то в форме, может быть нужно изменить оттенок пришеечной части или режущего края зуба, может быть изменить наклон, э, вот вот эти вот все особенности, они требуют дополнительных примерок. Э, но я хотела бы еще две, два слова сказать о том, что вот когда пациенты заказывают вот такие действительно эстетические Реставрации э, почему-то порой пренебрегают такой вот диагностикой, как восковой прогноз. Угу. Значит, э, доктор снимает оттиски, отправляет их к нам в лабораторию, и мы из специальных восков. Моделируем э, заготовку будущих уже э, зубных протезов. Пациент может увидеть форму. Эти э, воска э, рассчитаны на температуру полости рта. То есть это можно померить. Он, примерит, он да? может примерить. Он может сделать и высказать э, все свои замечания, пожелания. Естественно, мы их обязаны учитывать, когда уже изготавливаем э, постоянные конструкции. Это вот. здорово. Это Можно конечно, изготавливать полезность. временные конструкции из э, пластмассы. Но опять-таки я считаю, что это очень важно и полезно, потому что человек э, привыкает к этой mm -hmm. форме э, комментирует. Э, мы и должны понимать в своих да, и его ощущение, чтобы mm -hmm. ему было комфортно, чтобы ему это нравилось. В первую очередь это должно нравиться пациенту. Наталья Витальевна, до конца программы у нас осталось буквально три минутки. Очень хочется поговорить о выставках. Я знаю, что вы много ездите, вы посещаете международные выставки и на этих выставках общаетесь с коллегами, то есть вы держите руку на пульсе. Вот расскажите поподробнее, что дают эти выставки, и мы сейчас, наверное, увидим фотографии именно с вот этих вот выставок. Ну, в меру возможности, конечно, каждый год ежегодно я стараюсь ездить в разные страны, потому что в каждой стране выставки проходят как-то вот особенно индивидуально. Вообще выставка это такое вот огромное значимое мероприятие, потому что каждый туда ездит за информацией. Мы находим У -у -у. там новые какие-то технологии, узнаем об этом. Контакт Мы можем в рамках видео. выставки пройти мастер-класс. Мы можем встретить там знакомых. Это Вообще особенно приятно, когда в другой стране ты не ожидаешь, и тут идет твой знакомый дантист, тут идет твой коллега... Как часто техник. встречаетесь с вот, э, Ну, не то, что очень часто, но мы вот э, в этом году приглашаем э, коллег вместе с нами отправиться в Лондон на стоматологическую выставку, которая будет в октябре. Угу. Я так понимаю, что на сегодняшний момент врачи и зубные техники объединились, да? Вы вместе выезжаете на какие-то мероприятия, правильно я понимаю? Ну, да, это собирается группа единомышленников, и вот мы отправляемся на эти мероприятия. Если так в общем заголи сказать о ситуации, допустим, участия в международных выставках, посещения вот таких мероприятий, как было недавно, да, вот на, на предмет гигиены, уходы за зубами. Что нового сегодня молодежь может почерпнуть и, наверное, уже немножко и по-другому учатся, да, и по-другому учат другие методы, другие способы, все, все немножко по-другому. Если человек решил посвятить себя вот этой профессии, что он должен знать, о чем он должен помнить? Ну, в первую очередь он должен помнить, что это все связано со здоровьем человека, поэтому он обязан иметь специальное образование для того, чтобы работать зубным техником, а дальше только совершенствоваться, идти к новым победам заниматься постоянно самообразованием, самореализацией своих возможностей. У вас сегодня есть такая возможность обратиться, может быть, к врачам, с которыми вы сотрудничаете. У вас их много, да, это не один центр. Может быть, какие-то пожелания, может быть, какие-то ваши такие... Ну, э, Желание. своих коллег я хочу просто поблагодарить за то, что они с нами сотрудничают. Нам всем пожелать здоровья, потому что это самое ценное, что есть в жизни каждого человека. И поэтому будьте здоровы. Дякую вам за интересную беседу, интересную і полезную беседу. Всього вам самого доброго, в вашій роботі, успіхів. На цьому програма вичерпала свій час. Я нагадую, що виходить програма Пропозиція щовівторка на телеканалі Фаворит о 15.00. Здоров'я та всього найкращого. А попереду рекламна хвилина. Останнім часом лікувальна оздоровчий відпочинок все більше набуває популярності. Клінічний санаторій Роща один з найкращих курортів східної України. Основний медичний профіль санаторію профілактика, реабілітація та санаторно-курортне лікування захворювань серцево-судинної системи, нервової системи, патології опорно-рушного апарату. Лікарі-курортологи санаторію Роща подають фізичну, медичну та психологічну допомогу людям як у стані хронічних захворювань, так і в післяопераційний період. Цілюща вода природного джерела санаторію ефективно доповнює індії. индивидуальный курс лікувальних та профілактичних процедур. На вас чекають упродовж всього року. Людина починається з дитинства. Фахівці центру дошкільного розвитку школа радості Олени Шернявської стверджують, що немає дітей неталановитих. Важливо своєчасно розкрити творчі та інтелектуальні здібності малюка. Театралізована дія та ігрова форма спілкування перетворюють навчальний процес. В цікавий та ефективний. Філіали центру школа радості Олени Шернявської розташовані у районах Холодна Гора, Північна Салтівка, ХТЗ та площа повстання. Телефон для довідок – 755-15-43. Спонсори проєкту пропозиція: клінічний санаторій курорт роща та дитячий центр дошкільного розвитку школа радості Олени Чернявської.